привет, это я на канале. Едет поезд. Как классно он едет. Хоть и быстро начал ездить. Он медленно ехал, а теперь быстро. Смотрите. Здесь еще есть поезд. Да? Да. Что они там делают? Мы под другими городами. Под городами? Да. Сюда смотри. И Сюда смотри. И прям мне так хорошо. Я в поезде. И сегодня у нас вот такой город. Здесь и дороги, и машины. Очень круто. Залезайте в поезд и едете на нем. Первым разом на поезде. И прям здесь даже ванны есть. Но мы с собой еду взяли. Вот. И печенье. София может. София может. И сегодня я первый раз еду на поезде. Тоже едете в другую страну на поезде. Другой город. Это очень классно. Представляете? На таком красивом городе. Ну что, спускаемся? Привет, это Анна Кванова. И у нас сегодня такая легенда. Но самое весомое сейчас я буду ехать. Посмотрите балкон. No, ty tak samo ty pisałeś, to kolegi same grają. Круто. Я сейчас буду кататься с Tak, chcę sobie pofarmić na kinkowy budynek. Это очень классно. Классно, Po прекрасно. co mi nowe auto? Nie jest wystarczająco? A nie, to już nie robimy na tą stronę. Okej, rozumiem. Дайте аплодисменты! Шуға қалқыр орнатына қабылыңыздар және қошеметтеріңіз лайықты өнер көрсетті. Ағайындар, Наурыз құтты болсын. Достар, біз 20 минуттан кейін қайта жалғастырамыз. Сондықтан да бізбен бірге болыңыздар. Біздің досымыз еміз әңгіме болсын. Мы ставим очередь, чтобы на самую вершину подняться.
Моя малышка, твоя улыбка, легко самая вышка. И мы поднялись на самую вершину. Мы наконец-то приехали. И сейчас мы играем в снег. С нашими... Вона тебе фільмує.